едят. Амин, отойди. Отойди. Иди сюда, иди сюда. Ну, как дела? Хорошо? А теперь ты будешь мыть? Да? Смотри на меня. Вот такой длинный шнур, как видите. Вот. И вот так, примерно так. Вот как пол блестит. Никакого развода. Никакой рис, никакой манной крупы, никакого яйца, никакого йогурта, никакого масла растительного не остался.